Сегодня наш урок с большим секретом. Есть вопросы, нет ответов. Веселитесь, размышляйте, отвечайте, рассуждайте. Найдите ответы на вопросы в разделе «В шутку и всерьез». Мы услышим стук и смех, лай собак и тиканье часов. Интересно? Да! Что же может объединить столько разных слов? Стихи? Конечно, веселые стихи. Ведь мы с вами путешествуем по разделу и в шутку, и всерьез. Сегодня вас приветствует поэт Олег Григорьев и поэтессы Ирина Токмакова и Ирина Пивоварова. А кто же такой поэт? Поэт – это человек, который пишет стихи. Молодец! Поэт – автор стихотворных, поэтических произведений. Итак, вперед, мои юные вдумчивые читатели, к новым приключениям и открытиям!